Рельсы неожиданно кончились. И началась просто тропинка. Я надеюсь, что где-нибудь там внизу они снова начнутся. Осенний дзен. А, ну да, и тут дорога раздвояется. Можно в пропасть идти падать. Сейчас посмотрим, что там. Или искать железнодорожные пути домой. Обрыв. Не такой высокий, как полка орлиная, но тоже, скажу вам, страшновато. И елочка. Наряжай, справляй Новый год. Чуть-чуть осталось.